А что делать? Чё? Чего? Чего? И где я? Не знаю, что это было, но может быть свист. Как бы никто не... Ой, а как? О! Повелители горы, да? Да, все, повелители. Ой. О, лечу. Это что было? Ого. Я понял. Мне сейчас хочет прикончить. Я понял. Вот. Я же видео. Зачем я зашел на этот плейс? Ну, прощайте. Что? Ой, у вас лицом. Чего? Чего? Я сейчас с теми поговорю. Ну и осталось последнее слово. Чё? Нет, это конец. Ой, боже мой. Чё? Я не могу. Подожди. Я не могу двигаться. Чего? Меня в другую игру такую? Ладно, все, до свидания. Я не буду в это играть.